Признаюсь, не знал. Спасибо господину Пиоре. подсказали товарищи, как удобно, когда он проще подсказал. Сегодня э, страна отмечает профессиональный праздник для журналиста. Как по мне, это очень важно. Как по мне, мы, во всяком случае, так кажется, могу, могу ошибаться, но так мне кажется, что в Падбинском районе недоступен. Э, журналисты у нас есть разные, журналистов у нас много. Э, у нас только четыре газеты, да? у нас есть э, интернет у нас есть телевидение. все свидетели, э, я очень добро принимал на сессии районного совета городское телевидение. Э, неважно важно, с какой задачей они к нам пришли. Не только на 100%. Да, да. Вот, поэтому думаю, что, знаете, выражу вот общее мнение, что это, как знаете, хорошего, в хорошем смысле слова подталкивать или раздражить, или тест, тест, на, тест на как вы его называете. Я думаю, что эта категория, или эта специальность, или люди обладающие этой специальностью, или, специальность, или работающие в этой сфере, во многом подталкивают, скажем так, Жизнь вперед, подталкивает принять какие то решения. Иногда, иногда быть, это не совсем комфортно как человекам, но тем не менее это правильно, это... это разумно. Это разумно, это верно. У нас есть собственная розетка, не забываем об этом, большим коллективом. Поэтому если я попрошу сегодня всех присутствующих в зале... Спасибо, коллеги. Спасибо. Мы начинаем нашу работу. Ну что, прошу. Мы планируем на 14 число с учетом того, что 8-го будет сессия областного совета. Мы планируем на 14 число провести сессию районного совета. Если кто-то еще не успел... Вопросами, требующими рассмотрения Виктора Николаевича, Александр Валерьевичу, пожалуйста, не вопрос. Вот я приглашаю всех присутствующих за ремонт, участие в работе сессии. Думаю, что, думаю, что э, мы вообще один раз продемонстрируем нашу открытость и э, По деньгам, ну, сложно, у нас пока ничего пустого нет. Вот, Единственное, там, что там отделку уточняет взаимозасчеты. Помните, да, что школа Станислав, это теперь наша ответственность, а не другая. Поэтому я прошу все надел заведующая, голова Села, Володя вас прошу, пожалуйста, давайте будем понимать, что сайт наш, соответственно, города первого числа, до первого числа запустим. Да? Но, поиск, пожалуйста, это очень важно, он у нас трогается уже три года еще раз повторяю, вот ситуация с Станиславским детским садом, это пример того, когда заказчики выступают люди, которые не заинтересованы в пуске этого объекта, вот которым парень да, равнодушные на люди. Поэтому мы не могли там три или четыре специальные запустить. Нам пошли на встречу руководство областного совета с деньгами, которые нам, поэтому я думаю, и очень сильно надеюсь, что мы это делаем мы в виде средства. Сами нужно сдавать. Виктор Иванович, вас прошу по Глубочанскому садику, так, там у меня был подрядчик, работы должны и мы уточняем деньги на именно на Глубочанский садик, на этой сессии, садик должен запуститься к 1 сентября. Я вас прошу, пожалуйста, туда специалисты, чтобы мы там не заплатили лишние деньги, нашего специалиста, так, кто-то понимает, кто в метрах, кубах, кубах, с одной стороны. А с другой стороны, подрядчик повторяю, еще раз мы договорились, что вот они работают за свой кошт, да? понимают, что мы с ними рассчитаемся. Чтобы не терять время. Вот, очень сильно это, об этом прошу. Mm -hmm. Есть теперь где э оздоровления. Значит, голову ваш. Обращаюсь к вам, прошу. Побывать, посмотреть, и не просто побывать, и посмотреть, а принять участие в этом процессе. Mm -hmm. Это важно. Как всегда, есть проблемы. Есть проблемы воды, я так понимаю, есть проблемы питания, есть проблемы досуга, ну, там просто доля, Это болят. проблем. я не то том плане, что они у нас не решены, а в том плане, что это надо держать на голове. Сами директора школы не справляются. Поэтому я прошу, один слова, особое внимание на это дело обратить. а вас я обратить внимание на дистанцию школы, в силу того, что голова села, ну, уже последние два месяца почему-то, почему-то как бы с нами не трогать. Вот эти нет. Почему непонятно? Надо что-то делать. Есть так. Коллеги, мы сегодня слушаем Ирину Александровну Бочарову, Прошу вас, Илью Александровна. А вопрос э, розвода семья в форме закрывания организации. На даний час на обліку службу справ дітей перебувають 136 дітей, сірі, дітей позбавлених батьківського опікування, 44 дитини сіроти, 92 діти позбавлені батьківського опікування. Із них 104 влаштовано під опіку опікування, 16 дітей нашого району перебувають в прийомних сім'ях, 10 дітей перебувають в державних інтернатних закладах. Uh, несколько снизился у нас uh, показник uh, окопления uh, семейными формами выхования. Uh, на данный час 88% складает. Uh, за 2016 год 91 был 900. Uh, но это выше среднеобластного показника 87%. Uh, двое детей у нас находятся в uh, Кодумском центре социально-психологической реабилитации. Граничный термин пребывания детей 9 месяцев, они пребывают уже полтора года, так что надо уже решать терминово про их подальше влаштование. Скорее всего, мы будем влаштовывать в интернатные заклады, потому что я вижу, что я не раз обращалась на аппаратной радио до сельских годов. Нет у нас кандидатов в приемные семьи, в объекты. Так що їх будемо прийом в інтернетні заклади. Четверо дітей у нас знаходяться тимчасово в сім'ї родичів. Одна дитина ми розглядали питання на комісії з питань захисту прав дитини 30 травня, буде підготовлено проєкт розпорядження щодо встановлення піклування дитиною. Троє дітей знаходяться в...

Ну, слушайте, в всегда в сегодня дом в селе 10 тысяч гривен можно нормально подарить. Документы. Не есть, надо. Есть. Документы не надо. Поэтому сразу цена лицо. Нет, какой дискуссий? Независимо от прописки жилплощ покупается у нас в районе. Конечно. Она стояла у нас на улице. Но надо ей объяснить. Объяснить? Что, что... Она была у нас. Если она Я то что я просто я настаивал. Что она да, купить, шансов нету. Думаю. Еще есть вопросы? Да, пожалуйста. которые прописаны у нас, и мама, которая продала <coughs> uh, хамсу пение эти детства, просто чуть мои. Там кажут, что дети не ходят в школу, дети уже переростки, уже, уже школьного веку. Где они, что они, мы ничего не знаем. Не будем на это отвечать. Вы не будете отвечать, они в Ивановском районе, я узнаю сегодня, как это там. Но там говорят, что слухи очень нехорошие. Это первое. Документы. документы. Ну вы хоть приедете да. туда. Дети без а школы, мама продала. Дети в школу не посещают школу интернат. Если там у нас были сигналы, на, когда они были в сейчас в Котовске нам никто ничего не может. Они на неделями находят школу. Наркомания, воровство. Все вот это вот там будет беда. Документы. Мы выйдем. Какие нужны документы. документы? Ну, знает она, она позвала на Ну, пока позвала, И я буду... тебе А принимать сейчас надо милицию привлечь, надо этого депортировать, который там, э, который там делает это все. Надо же за это Служба депортации полнолетней особо не занимается. Ну, давайте будем там ждать, пока будет там шесть беда. Шепотание. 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 я хочу вообще какие-то вызывать ситуации с дорогой по школьной области полицейки. Mm -hmm. Там работают готова выполнена, есть договор с э, предварительной железной дорогой, они заберут бюджет нам в качестве подарка туда. Материал, mm -hmm. да. Там надо постимулировать саму работу, чтобы бюджет, чтобы бюджет. С бюджет это хорошо выезжает, да? Мы показывали, что мы хотим сделать по рубочку. Мы показывали, что мы хотим сделать это на месте государственные деньги показали, что это не золото мы не делаем это одно миллионное А остальное это не на выписка на государство. Курс качки не то есть он. Ну, не курс, а надо просто стимулировать железо. Потому что вот там выписывают деньги. Это не просто потребляющие деньги. В принципе, все, они все знают, у них есть деньги, объемы. Куратор с обл. Автодора, да, эта женщина, была, показывали, возили. Собственно, я тоже слышу. Коллеги, объявление у вас. Пожалуйста. Анатолий Джора, помощник депутата Смоленко. Шановні голови сільрад і шановні чиновники райадміністрації, які відповідальні за водойми, будь ласка, проведіть невідкладно бесіди з вашими так званими орендарями і так званими обществами. Вже є скарги, що Ведуть себе по ханства. розпочався сезон відпочинку. Люди масово їдуть з дітьми відпочивати на водойми. І на деяких водоймах вже є претензії. І поясніть їм, що їхні громадські організації, рибалок любителів, не мають повноважень ніяких. Це просто вони перетворюються на банди. Є шляхи організації, посад їм вже йде. Це дуже-дуже дуже терміново, тому що, ну, шановні, ви знаєте, зброї багато і людини замкне щось, він за свою дитину буде захищати. Друге, ви знаєте, що село Коси має найбільший стан. туди тисячі людей їздять, і там мають майно навіть наші і міські можновладці, але шлях туди це наша спільна ганьба. Я пропонував і нібито голову спірат згодні. Давайте мені два депутати Боягінських на цей кусочок, що поселичана, і п'ять депутатів на інший шлях. Ми зробимо сім повідомлень хлопці міліціонери нам ще й дуже будуть вдячні. Вони зроблять сім попереджень. Ну, 99%, сотків, що цей шлях зроблять без черги. Якщо не зроблять, через місяць вони зроблять сім адмінпротоколів на керівника тої служби. Це, мабуть, що перевірно. Це найкоротший шлях. Це ми робили на куяльнику, ну, в мене це прохання. Ми можемо той статизовувати. Для них буде, як ви казали, підштовхування, а так ми будемо чекати вічно. Тоді можна буде це робити без депутатів, але з депутатами це краще. І це вони для чого вибиралися. І останнє оголошене прохання таке догадую селірат. Будь ласка, хоч по декілька звітуйте, грозі вже отака. Ну так, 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 так. Mm -hmm. это как это праздник, что-то у нас. День журналистов. Да, у нас день чудновец. Я гляжу, что за